Так, всем привет. Сломался у меня, значит, амортерчик на багажнике, который держит багажник. Сейчас будет немножечко тюнинга или колхоза от Mad Max. Ну, блин, поставить новое, как бы много ума не надо. Пошел, купил, поставил. А чтобы что-то придумать, нужно что-то было в голове. Поэтому смотрите. Итак, проблемка с багажником. Сломался один амортер. Оп, и не держится особо. Давал ли когда-то вам багажник по хребту или по голове? Не, да. Короче, вот есть вот такой амортерчик BNV. И есть второй. Но он, к сожалению, обломился. Вот здесь так он стоит. Сломалось крепление амортерчика. И оказалось проблемой найти сам амортер. Но заехал в магазин, говорю, нужно вот такое есть. А это с чего? Говорю, BMW, а нет, такого нет. Посмеялись и пошли. Оказывается, вот эти сами места крепления, они скручиваются. Так как отдельно они не продаются нигде, нашел я вот такой вот амортерчик. Он маленький. И это магазин фурнитуры мебельной. Поэтому он здесь тоже скручивается, но здесь меньше резьба. Сейчас я его попробую немножечко рассверлить. И приколхозить вот сюда. Здесь вот чуть больше идет резьба. Ну, сейчас попробую. Если она крутится, вот сюда, будет зашибись. Эта штучка сюда вроде бы даже встает. Теперь осталось сделать резьбу побольше. Итак, еще раз показываю обычный кухонный амортерчик, который продается в мебельном магазине, реально в мебельном. Но мне нужна была только вот эта фишка, потому что моя сломалась. Немножечко рассверлил я дырку, отверстие, кому как удобнее. Все, нарезалась резьба, хорошо ключом зажал, но не сорвал. Все очень хорошо держится. Вот фиксатор и все. Еще можно подкрасить его в черный. И вообще будет пушка. И будет жалкая пародия и неповторимый оригинал. Сейчас вообще будет без палева. Даже матовая.
Это уже подсохло. Я себе еще одну сделал запасную. Вообще красавчик. Так. Получится у меня потом поставить фиксатор? Наверное, нет. Короче, типа как-то так. Теперь вот так. Еще нужно вот этот фиксатор опустить. О, стало. И фиксатор на место тоже стал. Поэтому, ну чё, вроде держится. Похоже на это. Это даже хуже болтается. Проверяем. Закрыли. Открыли. Ну чё. Хоть держит. А что еще надо? Все работает. Посмотрим, насколько хватит. Поставили лайк, написали коммент под этим видео, подписались обязательно на канал. Всем пока!